Уважаемые подписчики и гости канала, приветствую вас. Подписчик задает один интересный вопрос. Зовут его Владимир Темненко. Спрашивает, что может быть сломано в машине, если при начале движения и при интенсивном торможении происходит стук в районе двигателя автомобиля. Такая неисправность характерна для износа подушек двигателя, опор двигателя. То есть они, когда изношены, получается металлический стук, резина уже изношена, и получается э, металлический стук не по самому сайлентблоку, не по резине, а уже по болту, по креплению. Поэтому происходит при клевке автомобиля или при резком разгоне, или при резком торможении, происходит этот металлический характерный стук. Поэтому надо внимательно осмотреть опоры подушки двигателя и подушки коробки передач также. И если они изношены, то их заменить. Если информация была полезна, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, задавайте ваши вопросы. На все комментарии отвечаю, на самые интересные отвечаю в видеоформате. Всем пока!